Вот у нас много домов с приборами учета, могу сказать, Победа-18, сделали перерасчет в пользу людей, хотя зима была холодная и лютая, ноябрь был как никогда лютый, по 56,7 56 копейки с квадратного метра. То есть по 4 с лишним тысячи люди получили в минусе, то есть перерасчет сделали. Труда-3, сколько лет существует зарегистрирован счетчик, а то первый счетчик, который был введен в фонде Северодвинска, всегда перерасчет в пользу людей всегда перерасчет в пользу людей. Мало куб 8 тоже аналогичная картина. Опять же скажу про деревянные дома. Например, Советская 42. Мало того, что сам по себе холодный дом, и опять же повторю слово энергоемкий, как раз вот в деревяшке людям до и, естественно это большая проблема. А в домах пятиэтажных где счетчики стоят везде результат в пользу жителей. Большая проблема у людей это по э, приборам учета горячей воды, что люди не дисциплинированы, не своевременно передают показания. Есть квартиры, где установлены приборы учета, не регистрируют умышленно, потому что зарегистрирован один человек, проживает пять. То есть за них, получается, платит сосед. Эта проблема есть. Но ее тоже нужно раскручивать средства массовой информации. Я сама очень много хожу по собраниям. Вот буквально последнее собрание было мало, а путь на восемь. Новый дом. Значит, в повестке дня был отдельный вопрос, расчет по приборам учета за горячую воду. Получилось, в доме больше половины квартир счетчики не зарегистрированы. И людям доначисляли очень много. И какое есть решение, и, э, так сказать, э, законодательство здесь как бы не возражает, что право собственникам дано составить акт, что вот я живу в первой квартире, у меня установлен прибор учета. Во второй квартире зарегистрирован один человек, а фактически проживает пять. И вы знаете, мы в декабре месяце на Малой Кубне 8 проводили собрание. У людей, у всех уже подготовлены эти акты. Вот вы можете узнать теплосети, я вам говорю на, на самом деле истинную картину. Именно четко зафиксировали, в какой квартире сколько фактически проживает людей, и в декабре месяце им сделали перерасчет. То есть большие деньги сняли по горячей воде с той категории граждан, которые рассчитывали по приборам учета, и доначислились кто по нормативам потребления на основании этих актов. Вот эта тема, кстати, очень интересная, чтобы люди не пугались. И люди не боялись испортить отношения с сосед сосед-соседом. Хотя у нас в посоветской 42 был случай, бабушка пришла и говорит, мне пришло 7 кубов плюсом, но вот в моей соседней квартире живет там 5 человек, а зарегистрирован один. Мы пригласили участкового, договорились на какой день, бабуся обижала весь дом и предупредила, что придет проверка. Ну кому она хуже сделала? Ну в обязанность управляющей компании это не входит, Этот собственник может знать, сосед, кто живет в соседней квартире. Поэтому вот это положительный опыт. Еще раз повторю, вот у нас ни по одному многоквартирному дому по отоплению, хотя зима и холодная, и по городу Северодвинску есть опять вот эти понятия сезонное отклонение в размере где-то 26 миллионов по прошлому году, дома, где приборы учета, везде людям сделали перерасчет в пользу людей.